это все. Вопрос стыковки рисунка на углах и перехода рисунка из плоскости в плоскость решается на этапе проектирования. Проектировщик берет слэп и накладывает этот слэп на будущее изделие, делает раскрой, дальше это все согласовывается с заказчиком, с дизайнером, и после чего передается на производство. На производстве изготавливаются детали, эти детали нумеруются, отправляются на монтаж, и уже все стыкуется красиво и без всяких проблем. Но если нет проекта, то, конечно, это все